здоровых и крепких парней, потому что регби это... Все, пошла на запись. Ну что ж, дорогие друзья, я так понимаю, разведочка у нас практически завершилась, она была на словах, настроены капитана команды. Сейчас мы с вами увидим увлекательный поединок, да. Два тайма по 30 минут, регбийный клуб «Снаряд» по традиции черного цвета форма и сборная Самарской области разноцветная форма. Она связана с тем, что здесь играют представители трех самарских клубов: Русичи, Армада и Слава, да. Вот так, уважаемые друзья, здесь есть на что посмотреть. Мы по ходу матча пытаемся вас информировать, как развивается событие. Задача простая. Необходимо вот этот снаряд, похожий на дыню, для тех, кто не понимает в этом, донести до заветной черты, будь то это правая сторона, вы видите фишки, или левая сторона. Тот, кто доносит снаряд в эту зону, получает максимальное количество очков. 5 очков сразу же получает. И сейчас мы с вами видим вот этот элемент игры. Во всем мире любят вот это действие в большом регби, где выступает Новая Зеландия, Австралия, там очень мощные команды. Ну и в России, конечно же, любят регби-7. Я так понимаю, мы регби-15 сейчас с вами наблюдаем, но у нас вообще популярно регби-7. Помимо того, есть, конечно же, регби-15, да, где участвуют крепкие парни. Надеюсь, у нас возродится команда. Была команда ЦСКА ВВС в главной лиге одно время. ВВА, правильно. ЦСКА ВВС Самара была из Алматы, когда перевели ЦСКА ВВС, год или полтора команда была у нас здесь. Не успели насладиться мы игрой сильнейших регбистов, но есть вот парни, которые сейчас на площадке, они готовятся штурмовать самые высокие вершины. Сейчас мы видим с вами элемент игры схватка, когда команды стоят напротив друг друга, делается взброс одного из игроков, и сейчас снаряд пока доминирует. Давайте поддержим снаряд, болельщики есть, нет, давайте. Да, наши парни. А это у нас сейчас положение игры, оно имеет такое название рак. Здесь несколько разновидностей, как в любом виде спорта. Мы постараемся сейчас по ходу игры вас информировать, во что же вычисляются очки, как это происходит. Более распространенным и популярным является вид регби, известный как регби-юниор. В России обычно он называется просто регби-15. Вторая известная разновидность регби-лиг или регби-13. Вариантов регби-15 является регби-7. Несколько отличающимися правилами. Управление соревнований по регби-15 и регби-7 осуществляется Международным союзом регби. Вот такая вот ситуация, уважаемые друзья, суть игры. Для тех, кто не понимает, что такое регби, я попытаюсь вас все-таки вести. Пусть игра осуществляется на прямоугольном круговом поле размерами 100 на 70 метров. Традиционные коротким сторонам, которые примыкают, как всегда, прямоугольные зачетные зоны шириной от 10 до 20. Самые коллеги сидим на замене. Из игры 2 тайма по 40 минут чистого. Я хоть оператором подрабатываю. Будет 2 тайма по 30 минут. Судья останавливает единомерное время оказания игрокам медицинской помощи во время совещаний с боковыми судьями и работы судьи на видеоповторах. Это все, конечно же, на соревнованиях российского, европейского и международного уровня. После истечения первого тайма игра не останавливается, а продолжается до тех пор, пока мяч не станет мертвым. Будет в аут или будет сыгран рукой вперед. То бишь нет такого, чтобы вот 40 минут или 30 я остановили. Здесь свои нюансы.
Там же без мяча было. Снаряд сейчас, снаряд, конечно же, в атаке. Красиво, красиво. Андрей подошел здорово. Здесь все-таки разноцветная сборная Самарской области. Не подарок. Парни быстрые, мощные. И сейчас тольяттинцы близки к тому. Давайте поддержим, болельщики. Поддержим. Да. Очередной элемент игры. Рокер, как понимаю, борьба за мяч. И вот опять они в это положение вступают. Тяжело находиться внизу. И вот все-таки снаряд, 15 номер, его хватает за шею. Все. Это не положено, запрещено. Судейская коллегия смотрит. Тяжело нашему арбитру. Ну и там буквально метр какой-то необходимо за счетной черты. Смогут ли тольяттинцы? И вот судя по всему сейчас. Ну, давайте поможем, поддерживаем. Тольятти упорно развиваются события. Где-то там уже, наверное, сантиметров 15. Тяжело судье на поле работать. Бегается на токе. И вот, судя по всему, небольшое повреждение получает игрок сборной Самарской области. Регби очень жесткий мужской вид спорта. Здесь случается всякое, мужеству регбистов можно позавидовать. Это вам не футбол. В футболе обычно чуть толкнули, упал, 5 минут лежит, корчится от боли. Ну а вот снаряд и что же, и все-таки не получается. Да, нельзя давать пас вперед, уважаемые друзья. Пас может быть только в сторону, да? Или назад. Вперед нельзя. Здесь, я судя по всему понимаю, пас был вперед, и поэтому судейская коллегия сработала. А нам оказывают коллеги друг другу помощь. 3-й и 6-й номер. Пострадал игрок сборной Самарской области по 3-м номером, но он в игре, и вот сейчас опасный момент, судя по всему, коридор сейчас. Это схватка, дорогие друзья. Коридор, когда сбрасывают из-за боковой. Схватка. Сейчас вводится мяч в игру. Игроком, я так понимаю, снаряда. И вот они разбиваются. Передача в сторону. Налево. 12 Нет. Рак опять пошел у нас. Элемент игры. Навалились на парня в черной форме и вновь снаряд в атаке. Что там такое? Где же судья? Почему он ничего не наказывает? Все должно быть близко совершенно здесь. И 5 очков мы можем положить в копилку. 0-0 идет первый тайм. Это благотворительного матча. И вот сейчас 5-й номер. Что? Есть зачет. Аплодисменты. 5-0. 5 очков получает тольяттинская команда. Они добрались до заветной этой линии. И сейчас сборная Самарской губернии будет пытаться все-таки менять ситуацию на поле. Есть проблемы. Задумались парни в разноцветной форме, а в снаряде здесь сейчас ребята водички попивают. Дело сделано. 5-0. Есть. Сейчас замысловатые ворота, дорогие друзья, вот примерно, я понимаю, два пролета. Ну, футбольные ворота, смотрите, и выше на 10 метров можно смотреть. Если на уровне ворот забьет человек, 9-й номер, то еще 2 очка, счет станет 7-0. Смотрите, уровень ворот вверх еще можно на 10 метров. Это удар, и не точно. Защитники сыграли замечательно, но все равно. Тольятти впереди 5-0, аплодисменты, давайте поддержим. И я хочу передать микрофон нашему сокомментатору, человеку, который занимается позитивными делами, сотруднику добра, пожалуйста. Спасибо, Валер. Я вот отсюда буду вести, немного тоже поддерживать. В основном мои речи связаны с добром, благотворительностью.
Спасибо мужчинам, которые сейчас на поле, что дали нам такую возможность устроить такое мероприятие. И, конечно же, все мы помним Лешу, нашего друга, веселого, позитивного человека. Я думаю, он сейчас рад всех видеть здесь. И, конечно же, он рад каждому мужскому виду спорта на самом деле. Но насколько я вижу, пока что инициатива в руках тольяттинской команды. Это радует. А всем присутствующим напоминаю, что подобные мероприятия, посвященные памяти Алексея Смирнова, будут проходить еще здесь же, либо на других площадках, связанных с спортом и с благотворительностью. И главная наша цель – это добиться реализации проекта реставрации площадки, на которой мы установим мемориальный доступ Леша. Валер, я думаю, стоит перейти непосредственно к матчу и к развитию событий на поле. Спасибо, Михаил. 5-0. Снаряд впереди. Сейчас неудачно подскользнулся игрок. И снаряд в атаке 10-й Андрей Семнов сейчас. 10-й номер получил по голове немножечко, не без этого. Давайте поддержим Андрея аплодисментами. Не хватает у него массы, а более крупные из парней. Его сейчас у нас снаряд находится внизу, и рак элемент игры. Борьба идет серьезная. Смотрите, помогают соперники, друзья. Уважаемые коллеги, болельщики, хочу сказать, что в рынке можно брать очки следующим образом. Попытка 5 очков мы с вами уже видели. Это когда за линию, будь то влево или вправо, доносится вот этот снаряд и получает 5 очков. И вдруг атакующая команда заносит мяч в зачетную зону, находящую между линией ворот, включая саму эту линию, и линии мертвого мяча, и удерживает его рукой, касается им земли, либо прижимает мяч к земле любой частью руки или корпуса от пояса до шеи включительно. В случае удачного вот этого момента попытки, которая дает 5 очков, если попытка успешная, дается сразу же после попытки еще дополнительная реализация. Мы с вами реализацию видели, когда ставится вот эта дыня на газон и наносится удар ворота футбольные, вы видите, только здесь задача еще выше, метров на 8-10, вот по этой траектории. Если попадаешь в этот створ, то получаешь еще 2 очка. Любой игрок команды, сделавший попытку, обычно этот игрок лучше всех бьющих по мячу, устанавливает мяч на любой точке напротив того места, где была сделана попытка, и бьет по воротам. Если он попадает, то есть мяч пролетает на перекладины. Я вам уже говорил, как это происходит. Ну а сейчас будет у нас коридор. Это очень зрелищное событие. Смотрите, выбрасывает игрок сборной Самарской губернии. И сейчас будет подбрасывать своих игроков красиво. И все-таки точная нацеленная передача из сборной Самарской области сейчас идет в атаке. У нас здесь, уважаемые друзья, 3 коллектива. Есть игроки Русичей, у них, я так понимаю, форма в этом матче, судя по всему, красного цвета. Здесь Армада и Слава. Почему они выступают в разные группировки? Поскольку здесь сборную Самарской губернии представляют 3 команды. А у нас одна самая любимая команда, единственная — регби. Регби, наша команда, регби «Снаряд». Регбийный клуб, вот так можно правильно сказать. И сейчас коридор уже у нас по правой бровке. Вводится опять мяч в игру. И понаблюдайте, как это происходит. Надо сделать... не получилось все-таки, точно все-таки снаряд. Снаряд в атаке. Напоминаю, передачу нельзя делать вперед. Можно делать передачу влево-право, назад. И что? Палыч красава. Ой-ой-ой, как его положили. Снаряд
Красиво дошел одного, второго, третьего, четвертого, пятого и дальше передача на правый край. 11-й номер сейчас ведет отчаянную борьбу. Это, я понимаю, элемент игры. Потом пас вперед, что ли? Пас вперед вроде бы. Они начинаются как-то. Если мяч находится внизу, на газоне, это у нас уже элемент игры рак. Ну и мы с вами видели коридор, когда стоят, водятся из-за боковой линии. Естественно, у нас есть элемент игры стенка. Схватка, дорогие друзья. Конечно же, схватка. Ну, мы познаем регби. Это, конечно же, не хоккей, не футбол. Ну вот сейчас игрок сборной неудачно выносит. И вот здесь борьба. И Самарская губерния. Мамма мия, что происходит, а? Вы что видели прекрасно, какое столкновение. Вот это регби. Аплодисменты, давайте поддержим игрока. Мужественно, героически разорвал баллон с водой, повредил асфальт и продолжил матч. Представляете, нет? Вот это парни, вот это мощь. Их бы хоккейную команду «Лада», и мы бы стали чемпионами КХЛ. Или футбольную, Валер, да? Ну, футбольную мы не будем. Для футбола это парни слишком мощные. А вот в хоккее даже можно без формы было бы им играть. Без формы. Зачем щитки? Есть мощь, есть адреналин. И вот сейчас коридор в исполнении регбийного клуба «Снаряд». Давайте поддержим все вместе. Аплодисментами. И загудели. Зашумели. И все-таки Самарская губерния. 4-й номер. Такой мощный парень, а. Смотрите. Стасик. Заблудились и уже Самара в атаке. 5-0. 5-0 пока счет в этом матче. Идет первый тайм. У нас регламент по 30 минут. И я Михаилу передаю слово сотруднику добра. Пожалуйста. Ну, я бы хотел, на самом деле, с тобой вместе диалог вести по поводу этой зрелищной игры. И хотелось бы сказать, что на самом деле вид спорта очень яркий и зрелищный. И, наверное, он просто не сильно развит в нашем городе. Поэтому здесь, наверное, друзья Леши и ценители этого вида. Поэтому хотелось бы, чтобы на другие мероприятия по регби вы приглашали своих друзей, приводили детей. На самом деле, потому что очень эффектное зрелище, очень интересно наблюдать. Проводили, кстати, пляжную разновидность на базе отдыха «Лада», и отдыхающих проходило очень большое количество. Они такого еще не видели. Это, конечно же, адреналин, эмоции, это страсть, это энергия, это все. Андрея Сильного захватили. Судя по всему, передачу дала вперед, я так понимаю. Нельзя во время атаки делать передачу вперед. Можно влево, вправо или назад. Здесь, я так понимаю, вот этот момент был у нас нарушен. И сейчас, судя по всему, Что там, предвидится? Нет, выйти сегодня. судейская коллегия сделала выводы. Самый маленький на поле — это судья, я так понимаю. Ближайший резерв что-то еще не задействован, даже я смотрю. Не выделялся габаритами. И сейчас, смотрите, находится у нас стенка на стенку. И пошло. Снаряд попадал на мяч все-таки у сборной Самарской губернии. И вынос. Можно вот так при помощи ноги выбивать вперед, начинать атаку. И снаряд 5-0. Первый тайм, благотворительный матч сегодня здесь на стадионе «Спутник» в памяти Алексея Смирнова. Сегодня бы Алексею исполнилось 28 лет. Хороший человек, душевный. И если друзья помнят о нем, это говорит о том, что на самом деле парень был хороший. И мы сегодня все-таки этот матч посвящаем Алексею. И надеемся, что этот турнир, этот матч будет постоянным. Ну а тем временем вынос был и неудачно попытался поймать мяч игрок «Снаряда». И сейчас сборная Самарской губернии в атаке. Михаил, как там, что видишь с трибуны, как эмоции, за кого болеешь? Ну, во-первых, могу сказать, что есть активные болельщики.
которые ценят этот спорт, которые знают ребят, которые на поле. Вот. Жалко, что с Самары не приехали фанаты регби. Будем всегда рады их видеть. Ну, борьба, по-моему, напряженная. По-моему, команды играют на равных. На данный момент сильнее по счету Тольяттинская команда. Вот. Я от себя могу сказать, что, наверное, удивляются многие люди, почему я сижу в платке, почему я скрываю свое лицо. Сотрудник добра, общественное движение, которое появилось в городе Тольятти. И наш главный принцип — это благотворительность, дело анонимное. Поэтому мы не отдаем никому эту заслугу, просто добро появляется. Вы его поддерживаете. Все, кто сегодня сюда пришли, являются сотрудниками добра. Огромное спасибо за ваш вклад в развитие. Михаил, за кого болеешь, это не секрет? Наверное, за сборную Самарской губернии, да? Да, наверное, нет все-таки. За игру, да? За красивую игру и, конечно, за родную команду. Она на самом деле родная, потому что она единственная. И за счет энтузиазма группы людей, и могу сказать, что многие знают, что Андрей Сынок очень много прикладывает усилий к этому, сохранил команду, потому что я знаю, что были такие вещи, что в команде оставалось 4 человека, были такие времена тяжелые, после трагедии такое было. Вот. Но все-таки сейчас на поле 15 человек, и это не может не радовать. Вот. А я болею за Самарскую губернию, ради поддерживаемых игроков в разноцветной форме. Самарская губерния, да, кстати, есть детская юношеская спортивная школа, которая развивает регби, да, на стадионе ЦСКА ВВС там работают специалисты. И сейчас, кстати, начальник филиала ЦСКА ВВС, у нас Роман Кимович Марков, он в свое время играл за команду ЦСКА ВВС, когда из Алматы перевели это спортивное хозяйство в Самару, и буквально год или два в Самаре была команда главной лиги страны, и вот сейчас новый руководитель ЦСКА ВВС, филиала, главного ЦСКА московского, который в Самаре, конечно, приложит какие-то усилия для того, чтобы возродить регби. Обычно тот человек, который у руля спортивного ведомства, каким видом спорта он занимался, он начинает его продвигать. Мы, по крайней мере, верим в это и надеемся, что будет Самара сейчас в атаке 7-го номера завалили, затоптали. И вот борьба идет. Сейчас у нас 5-0, Рак опять. Рак. Такой элемент игры, когда находится мяч на газоне и пытаются команды его передать точно по назначению, уходят за боковую линию сейчас, и будет, судя по всему, элемент игры коридор. Одна из команд будет водить его. И надо, я понимаю, замену тут готовится чуть ли не походу. Сейчас сборная Самарской области вводит мяч в игру. Посмотрели, как будут подбрасывать своих игроков, представители двух команд. И вот это интересно. И все-таки мяч остается у сборной Самарской области. Вновь Рак. Борьба продолжается, дорогие друзья. Я хочу вас познакомить с ходом игры. Игра начинается в жеребьевке. Команда, выигравшая ее, имеет право первой ударить по мячу, либо отказаться от этого взамен на право выбрать сторону, на которой она будет играть в первом тайме. Мы этот элемент игры уже видели в самом начале. Обычно в этом выборе играют роль такие факторы, как положение солнца, сила ветра и направление. Но я не думаю, в меньшей степени, может быть, как в футболе, ветер влияет здесь в регби, но, судя по всему, такое тоже есть. Игра начинается дропом, то есть ударом со скока. Удар, при котором игрок роняет мяч и бьет по нему после того, как тот коснется земли на сторону соперника. Этот удар называется дроп. Запомните, очень сложно. Мяч должен продвинуться вглубь поля не менее чем
на 10 метров. Игрок с мячом имеет право бежать с ним в любом направлении. Бить по нему или передавать мяч товарищам по команде, но только назад или параллельно линии ворот. Во время атаки нельзя делать передачу вперед. Влево, вправо, назад. Можно при помощи удара по мячу сделать более сильное продвижение вперед. Игрок с мячом имеет право бежать с ним в любом направлении. Если игрок будет остановлен с помощью захвата и упадет на землю, он должен немедленно отпустить мяч, пока он не упал. Он может дать его другому игроку. Игрок, совершивший захват, также должен отпустить соперника и имеет право вступать в игру, пока не встанет на ноги. А снаряд, судя по всему, я так понимаю, еще одну. Нет, все-таки нет. Попытки нет. Счет по-прежнему 5-0. 5-0. А я продолжу вас знакомить с правилами игры. Игрок, совершивший захват, также должен пустить соперника и имеет право вступать в игру, пока не станет на ноги. Первый игрок, успевший добежать до мяча, отпущенного захваченным игроком, может взять его. Однако обычно два игрока оказываются на мяче одновременно. Тогда они встают лицом друг к другу и пытаются ногой откатить мяч назад. Кому-то из игроков своей команды. Это называется рак. Мы с вами видели, что сейчас элемент игры рак. Когда игроки встают лицом друг к другу и пытаются ногой откатить мяч назад кому-то из игроков. То бишь люди встали напротив, посередке бросается мяч. И вот сейчас, ой, как красиво, а! Что-то они все хотят на трибуну, Тебе-то. все тянет их сюда, к воде, здесь вода делает там что, они постоянно к воде. Водопой. Хороший солнечный день сегодня, теплый. Да, ребята, конечно, устают. Валер, ты рассказываешь правила игры, а я буду, наверное, рассказывать правила нашего сегодняшнего мероприятия, так называемого. Вы можете видеть сотрудниц добра, милых девочек. Это волонтеры, и вообще благодарность всем, кто участвует в наших акциях. Все это делают добровольно, бескорыстно. Фотографы, видеооператоры, волонтеры, организаторы, партнеры проекта. Потому что, сами понимаете, что без поддержки подобные акции не проводятся. Огромное спасибо партнерам. И, кстати, огромное спасибо Фиабанку, который оказывает поддержку команде «Регбийный снаряд». Они тоже делают существенный вклад в развитие регби-Тольятти. Итак, дорогие друзья, сколько же интересно осталось у нас в первом тайме, если судья сможет показать примерно сколько минут? 5 минут до окончания первого тайма, 5-0, Аргентина и Ямайка, снаряд впереди, естественно, мы поддержим аплодисменты Тольятти, давайте, поддержим, снаряд вперед, позади Волга, отступать некуда. Желающие, кстати, поболеть, не стесняйтесь. Спорт — это эмоция, это адреналин. За что люди вот так вот страдают? В регби очень много травм. Любые соревнования здесь, растяжения и ушибы, и рассечения, и я просто снимаю шляпу перед молодыми людьми, которые не получают денег за этот матч. У них нет баснословных контрактов, у них нет ничего, у них есть желание. Если бы наши сборные команды с таким желанием по другим видам спорта выходили на площадку, мы были бы постоянно чемпионами. Но вот зачастую деньги, они выше. Есть деньги, нет игры. Есть игра, нет денег. И вот это вот всегда спорный момент. А мы болеем сейчас за регбийный клуб «Снаряд». Аплодисменты. Меньше 5 минут до окончания первого тайма. «Снаряд» в атаке. 5-0. 10-й Андрей Семенов. Сейчас пошел Андрюха. Раз и уронили, ударили по голове, ногами затоптали. Он дышит, я вижу, он живой, нормально. Он с нами. И он ведет за собой команду. И сейчас прорыв 8-го ой-ой-ой, что никак не получилось. Не получилось. Волнуется тренер сборной Самарской губернии. Он постоянно подростки перемещает, дает советы
своим подопечным. Не получается пока матч для сборной Самарской области. Ни разу они еще не занесли этот мяч, такой наш, похожий вот за ту линию, где красные фишки. И счет 5-0, и сейчас, судя по всему, за боковой упражнение коридор, вот так вот. Сборная Самарской области вводит мяч в игру, и передача точно на своего партнера. Остановка. Судя по всему, сейчас судья попросит еще раз выполнить этот элемент игры. В исполнении уже Тольяттинского регбийного клуба «Снаряд». Совещаются игроки, остается временем порядка, наверное, 2-3 минут. Да, «Снаряд» вводит сейчас мяч в игру. Самое главное точно это сделать. Напоминаю, нельзя делать передачу вперед. Можно в сторону, влево, вправо, назад. И удачный стрелок. Это номер делает Абрам Андреевич Сильнов. Удачная передача, и уже сборная Самарской губернии сейчас пытается веером дадим в атаку налево, направо. Хорошо, отлично. Ой-ой-ой, красавчики! Что творит? Вот тут его приобняли и уложили парня на газон отдохнуть. Чтобы он не торопился, да. Вот, пока, извини, пожалуйста, что перебиваю, пока у нас борьба в центре, у нас здесь есть объявление небольшое. Автомобиль Приора черный, номер 3 двойки. Кто-то его неправильно, по-моему, запарковал, и он мешает выезду других автомобилей. Приора черная, 3 двойки. Мы не знаем, кто это сделал. Он пошел, вы увидели его, белый майки, пошел, метровый рост парень. Зачем ты так не включал его? Хорошо, что автомобиль там стоит еще. Андрюха, давай, Андрюха, ой-ой-ой, что сделали? Андрей, акценты как в жизни, так и в игре. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, что там происходит? Завалили, рак, да, борьба за мяч, смотрите, главное, был Андрей, ой-ой-ой, что он его хватает, кидает на асфальт, постоянно к асфальту тянет его. Молодец, аплодисменты Андрею. И первый тайм, судя по всему, подошел к своему завершению практически 5-0. А чая нету, а? Горячий? Нет. Да, вправо, влево. Ребята, которые на площадке, пожалуйста, берегите себя. Самое главное, чтобы вы были в хорошей форме и дарили радость жизни родным, близким, своим друзьям. Так что мы болеем за регби, за праздник. Больше эмоций, больше шоу. А мы попытаемся понять, что из себя представляет регби. И сейчас коридор в исполнении сборной Самарской области. Смотрите, моя группа одновременно попытается сейчас приподнять высокого парня из снаряда. То же самое, судя по всему. И все-таки снаряд. Давайте поддержим, болельщики. Есть снаряд, не слышал, это Лекции. 5-0, мы пока впереди. И вот так вот пошел, какой молодец. Завалили. Так ни разу не видел. Снимаешь? Не, давай лучше ты, я что-то с ним не особо. Ты просто возьми в сторону, а другая переходит, они не больше ничего не нужно. Я сидеть так долго не смогу. Что же сегодня проходит помимо игры на поле? Спасибо, Валер. Я хочу напомнить, что у нас работают Сели мне на них? все-таки. Я вот так вот, я уже лежал. И мне прям, блядь, вот так. Кому нравится регбийный клуб «Снаряд», кому нравится этот вид спорта, в память Алёши есть возможность сегодня приобрести поло, фирменное поло регбийного клуба «Снаряд». Кстати, у нас уже такие примеры есть. Вот молодой человек сделал пожертвование и получил поло. Поэтому кто хочет запомнить этот день,
Учтись, парень, Леша. Да и вообще, в принципе, там нужно поле просто красивое. Можете обращаться к нашим волонтерам. Что, поднять его нельзя, что ли? Борьба на грани поля. Смотрите, ой-ой-ой, что там происходит, а? Там толкают, там порешили, по-моему. Да, не надо. Слушай, пойду я на замену встану, я сейчас что-то, может, поиграю еще. Потасовка, ребята, не надо, пожалуйста. Воды. Не то Знаешь, что момент, сделать? не то Это чисто, да. наверное. Я помню, здесь Как есть, один одному сказал, другой. Прям сел бы и это. И они в итоге стали танцевать на поле при помощи рук и ног. И все, слава Богу, закончилось. Это спорт, никто не хочет выступать. Мы с вами видели бокс профессиональный наш Денис Лебедев. Молодец, вы получили удовольствие. Такая гематома у него была, больше, чем его голова, и он сражался. Давно мы не видели эмоций, и вот сейчас Андрей. Андрей Семенов бежит на правый край. Я думаю, он замену бросит, но нет, все-таки перемещается. И сейчас есть, я так понимаю, стенка на стенку. Сброс, в игру сейчас идет, смотрите, оба по центру, сбрасывается мяч, и кто же будет первым, затолкали, забежали, побежали, снаряд, красавчик такой, так, бежит, хорошо, не было по 17 номер, передача, я думаю, может только в сторону, назад, и вот ногой можно вперед сделать передачу, и пошел, 12 номер, и все-таки нет, ушел мяч за линию, и сейчас сборная Самарской области будет вводить мяч в игру, счет 5-0. Снаряд впереди, смогли наши местные коллективские игроки сделать успешную попытку, реализация у них не получилась, а там счет был уже 7-0. Опять это тоже хорошо, болеем, смотрим на секундомер, остается меньше 25 минут, и сейчас Самарская команда вводит ногой. Раз свободно, вы увидим, и точно в руки игроку из снаряда. Он пошел сразу против четверых, смотрите, пятый подключился. Сейчас передача будет назад, передача сюда, на своего игрока, как положено. И пятый номер, это так идет, а? Шестером его останавливает, вот танк, смотрите, танк, бульдозер, а? Бульдозер, да, 10-0. Моя команда выходит вперед и отрывается Валера своей. Реализация сейчас еще должна быть, судя по всему. 10-0. Как хорошо, пятый номер, а? Нету? Вы не считали? Игра вперед, нарушение правил. Да, судья молодец, кстати. Он невысокого роста, но не боится никого. Смотрите, он четко увидел. Пас вперед. Ребята, можно только влево, вправо или назад. Ногой только можно вперед делать. Я так понимаю. Прострел. И вот снаряд пошел. Барба сейчас затолкается. И Андрей, давай, схватили Андрея. Задавай, Андрей, двоих поднял сразу. Богатырь. Современный российский богатырь Андрей Семенов. Надо той организации, в которой он работает, повышение сделать обязательно. Должен сделать повыше. Потому что у него потенциал неограниченный, у него энергии просто. Вперед, как танк. Представители руководства Фиабанка здесь есть? Фиабанк, что надо повышение Андрею сделать обязательно. У него такой потенциал, столько мощи. А если ему еще дать хорошую зарплату, раза в 3 больше, он еще лучше будет работать. 4. Я думаю, так и будет. Мы сделаем послание Фиабанк. Это наш партнер, он помогает регбийному клубу «Снаряд». И сейчас близки тольятти к тому, чтобы совершить зачетную попытку. Вот сейчас будет стенка на стенку. Судя по всему, игроки встают в это положение. Схватка. Схватка. И вот он, красавчик. На грани уже судья все-таки делает свое дело. Хочется отдать должное товарищу судье. На самом деле, это друг и команды «Снаряд», и я уверен, что его знают и в самарской команде, но при этом он ведет объективное судейство.
равная, не отдает предпочтения ни одной из команд. Ну и надо поблагодарить его за то, что он отозвался. Спасибо, судья. Мне кажется, все-таки судья симпатизирует какой-то команде. Я пока не понял, кому он симпатизирует, но кому-то он больше все-таки... Женский гандбольный, мне А, кажется. женской гандбольной команде, да, на самом деле, он симпатизирует женской гандбольной команде, ладно. Ну что ж, вот так красиво, 12-й номер, дай, говорят, дай, ну что же, завалили, рядом, смотрите, все напоминает первый тайм, также тольяттинцы шли, все-таки, смотрите, перекатывается, сейчас Рак там полным ходом, мяч находится на газоне, и вновь 6-й номер уже пошел, буквально вторым темпом, вновь до 15-го, кто-то ходит влево, смещается в центр, против троих, 4 сзади, 5 сбоку, и еще 2 сверху, все-таки завалили парня, и снаряд, да, как он его проткнул головой, вы видели, ушел в сторону и головой в живот, парня просто подкосил, смотрите, внимание, Это прием такой. как он жестко, но в принципе, я так понимаю, в пределе правил, и сейчас снаряд, 17-й, 12-й пошел, Есть попытка. 10-й, да, красиво, аплодисменты, тольятти. Вот, пошло, да. Ребята, судья, он есть судья. Что сейчас будет реализация, судя по всему, еще после попытки. Счет 10-0. И да, реализация. Сейчас будет один из игроков снаряда пробивать. Ну, молодцы парни из самарской сборной команды, они все-таки бьются. Ребята, молодцы, мы с вами, Самара. Я болею за Самару, за наше регби, за самарскую губернию и за Тольятти. Также здесь оказали помощь, заморозили ногу 7-му номеру. Мы видели, как его накрутили, уложили, и сейчас 9-й номер будет пытаться реализовать попытку. Надо попасть в створ ворот. Обязательно высота вот такая выше, еще можно метров на 6, на 7. Ну, ориентир, смотрите, футбольные ворота. Если он попадет примерно на уровне футбольных ворот вверх и в ширину, то 2 очка еще получит. Счет 10-0. А он будет стараться это сделать, потому что, несмотря на то, что матч товарищеский, все-таки мы видим, что борьба принципиальная, но другой она быть не может, на поле настоящий мужчина. Все-таки нет, не получилось, и передача идет. Дальше 10-0, в первом тайме такая же ситуация была, одна попытка, зачетная реализация. Также была похожа на этот момент, тогда, правда, в ногу игроку сборной Самарской области снаряд попал, но а сейчас рукой было сыграно в этой ситуации, и 10-0, и остается не так уже много времени, наверное, минут 15, судя по всему, до окончания матча. Самаре надо будет приложить максимум усилий для того, чтобы сравнять счет в этом матче. Болеем, давайте поддержим болельщики, ваши аплодисменты. И я говорю Мише Одину. Миша, пожалуйста, несколько слов о сегодняшнем событии, о том, куда можно сделать предварительный взнос. Но сейчас девочки, наши сотрудницы добра, разнесли листовки. Вот. Здесь все подробно описано. Я хочу напомнить, что подобные мероприятия проходят регулярно. Вот одно из мероприятий проходило на играх плей-офф хоккейного клуба «Лада». Там было собрано чуть меньше 15 тысяч рублей. И все это в совокупности, в конце концов, мы вложим в то, чтобы реализовать проект реставрации спортивной площадки на лыжной базе. Я думаю, те, кто занимается спортом, живут в Тольятти, так или иначе, бывал в лесу, на этой площадке. Вот. Но на данный момент она, так скажем,
в непристойном виде находится, в очень плохом состоянии. Я сегодня буквально утром в 11 часов был, там сломали уже деревянный тренажер для того, чтобы пресс качать, это плачевная ситуация и напрашивается там, есть место там, куда поставить. Я думаю, вы правильно сделали, правильно выбрали и все получится. Да, и это будет дань уважения и память не только об Алексее Смирнове. Это повод для нас, для друзей, для его, для одноклубников, для регбистов. Но помимо этого мы должны отдать дань многим спортсменам, потому что таких случаев немало в нашем городе. И, между прочим, проводят мероприятия, может быть, к ним тоже приурочено что-то, потому что есть турнир по хоккею в памяти нашего хоккеиста, команды Лада Безукладникова. И помимо этого, все-таки спорт — это рисковое занятие, происходит по-разному. Вот. И 25 мая, кстати, это лидеры команды «Снаряд» заявили как день памяти спортсменам. В день рождения Алексея в нашем городе будут проходить мероприятия памяти всем спортсменам, погибшим в результате каких-то происшествий во время спортивных состязаний. Вот. Поэтому вы можете следить за проектом ВКонтакте. Мы имеем такую форму народную, так скажем, поэтому мы находимся там, где находится народ. Там можете следить, там можете уточнять, куда сделать пожертвования. Возможно, у кого-то появятся идеи по привлечению средств от меценатов, от бизнесменов, от коммерческих структур. Это будет полезно, но всегда открыто. Делайте свои предложения, мы очень всегда рады помощи. На самом деле это приятно, и это позволяет нам не останавливаться и действовать дальше. А действуем мы всегда во благо нашего города и иногда отдельных лиц, нуждающихся в помощи. Поэтому еще раз я хочу поблагодарить. Спасибо большое, очень приятно, что пришли сегодня сюда. Спасибо большое. А мы вернемся к матчу. Напоминаю, не так много времени остается до завершения игры. Счет 10-0. Впереди регбийный клуб «Снаряд». Напоминает поединок качели. То одна команда, то другой коллектив постоянно на острие атаки. В первом тайме была одна попытка в исполнении регбийного клуба «Снаряд». 5 очков. Реализация не получилась. И то же самое произошло во втором тайме. Также попытка успешная, реализация не получилась. Таким образом 10-0. И сейчас Самара делает все для того, чтобы восстановить здесь статус-кво, попытаться хотя бы размочить счет в матче. Я знаю, самарские парни очень решительные, они не любят проигрывать. И постоянно в матче с участием друзей проходят на таком эмоциональном подъеме, эмоциями хлестывают. И вот сейчас игрок под новым Андрея из «Снаряда». Тяжеловес с тобой пошел, двоих завалил, третьего протолкнул. И сейчас у нас борьба за мяч, сразу четверо снарядовцев накрыли своего партнера. Передача налево, не точно. Контр-вывод и вновь «Снаряд» сейчас с мячом. Ноль, затолкали, толкается. Вот когда мяч в руках у игрока, стоя начинает толкаться, это ноль. Если мяч на газоне, игроки начинают здесь также движение парад. Ну, естественно, когда сбрасывается мяч в игру, и стенка на стенку, это схватка. Вот сейчас мы с вами увидим схватку. Команды выстраиваются друг напротив друга, упираются в плечи. Это обманчиво, что не головами друг друга там. На самом деле они плечами. И вот «Снаряд» пошел, вот он! Вот это матч, вот это эмоция, давайте поддержим, какая борьба. И «Снаряд» продолжает, становится, передача налево, завалили двое-трое. Тяжелая артиллерия пошла в ход, передача на 5-го номера. Он устремляется по России. 15-0. Кто бы мог подумать, а?
Сейчас еще реализация должна будет быть в исполнении регбийного клуба «Снаряд». Дважды реализация не получилась. И сейчас помощь оказывают друг другу игроки. Просят попить водички, снимают обувь, смотрите, уже все, не могут играть в обуви босиком, хотят, но по правилам нельзя сейчас заморозить подошву, смотрите, заморозили подошву, попили водички, да, уже празднуют практически победу. Но вот третий номер появился, судя по всему, только во втором тайме, добавил он адреналина. И сейчас совещание идет. Сборная Самарской губернии, видно, они там выборы какие-то проводят, водички попили. Судья. Ой, реализация есть? Нету, не точно. 15-0. И сколько остается, товарищ судья? Покажите, пожалуйста, пальцами. 12 минут остается до окончания благотворительного матча по регби в памяти Алексея Смирнова. Включается регбийный клуб «Снаряд», форма черная, город Тольятти, и разноцветная форма сборная Самарской области. В составе этого коллектива выступают представители команд «Русичи», «Армада» и «Слава». Сегодня грандиозное событие. 12 минут остается до окончания благотворительного матча. Счет 15-0. Впереди игроки в черной форме. Это регбийный клуб «Снаряд». Наши аплодисменты. Тольяттинские болельщики есть? Ладно.